Итак, всех приветствую. Новое видео. Это полный комплект для камина. Дровница, которую мне заказывали. И как раз они дозаказали сделать каминный набор. Это значит совочек, щеточка и кочерга. Было сделано под заказ. Сказали, нужно доделать каминный набор, чтобы был. Такие вот ручки были сделаны. Совочек. Щетка была куплена в строительном магазине. Совочек я сам сделал. Такой совочек. Ручка наверху, чтобы можно было поднимать, держаться. Тяжелая штука получилась. Торсион я делал сам. Закручивал. Здесь такая вот бобыха стоит. Немножко запатинировал. И вот она дровница. Такой вот набор получился. Ну, в общем, потратила на него где-то день-полтора с перекурами, со всеми делами. День, наверное, потратил. Вот. Ручки сделаны из профиля 15 на 15. Полторашка тоже. Запятые вензеля сделаны тоже из профиля 15 на 15. Здесь шары вварены. Ну, для красоты, что ли, так сказать. Вот, ручки вот такие вот красивые. Вот. Сделал все-таки. Вот сейчас поеду отвозить заказчику его заказ. Я уже ему фото скинул. Вот. Он оценил, дал добро привозить все. Вот. Вот такое вот небольшое короткое видео. Так, если кому сейчас интересно, могу снять размеры самого набора. Сейчас засниму. Снимаю один, все делаю. Неудобно снимать. Так, длина получилась у меня каминного набора 89 сантиметров. Высота. Ручки. Сейчас достану. Так, совок у меня получился длиной. Сейчас. Так, совочек у меня получился 66 примерно. Щетка получилась высотой чуть поменьше 62 сантиметра. Ну и кочерга получилась высотой, сейчас скажу. Так, высота 60 сантиметров. Такой набор. Кому что, если интересно, спрашивайте. Вот. Задавайте вопросы. Вот. Ну а пока. Всем спасибо.